На земле спала змея, сладко так сопела. Мимо пролетала муха, тоже захотела. Села муха на змею и сказала, сейчас пою. Не успела рот раскрыть, глянь. А муха уже спит. Час проходит два и три. Ну и пора, посмотри. На змее лежала муха, У нее большое брюхо. Просыпаться не хотела, Ухо брюхо свои грело. Неудобно змейке стало, Потянулась, застонала, Шевельнулась, развернулась. Муха шлеп, змеи скатнулась, А на сон не досмотрела, Отряхнулась, а улетела. А змея не поняла, кто же ей помял бока.